Первая остановка. Сейчас мы посмотрим маленький макет старого города Мерв. Если рисунок есть такой макет. А вот он и сам, древний город Мерв. Все стены в гнездах ласточек. Получается, он ниже уровня земли. Пойду спущусь, там, наверное, прохладно. О, как тут прохладненько. Просто под землей вырыл, сделал крышу. Естественный кондиционер. Потрясающе.